Друзья мои, Kia Rio X продолжается эпопея с непонятным стуком из подвески слева спереди во время начала движения, иногда во время торможения, наезда на препятствия. Этому стуку уже год. Мы полностью здесь проверили подвеску, сняли стойку, есть ролик на канале, оставлю ссылочку в описании к этому материалу. Сняли пружину, поменяли опорный подшипник, потом поменяли его обратно, потому что ничего не изменилось. То есть поставили родной, хороший. Машина сейчас пробег 20 тысяч километров. И стук идет именно вот отсюда. Сейчас я вам его продемонстрирую. Да, друзья мои, все, кто написал возможные причины, все, я это проверил. Всем большое спасибо. Один написал мне подписчик, что поменял вот эти втулки стабилизатора. Ну вот стабилизатор, вот его втулки. И говорит, и все прекратилось. Друзья мои, я даже их купил. Вот они. Почему-то не разрезанные. Но я вот их проверил с помощью монтажки. И вообще... они просто нулячие, можно сказать. И я сейчас, наверное, все-таки их менять не буду, потому что, ну, все хорошо. Вот такой монтажкой я это все проверял, все здесь шатал. И, ну, соответственно, пока они у меня полежат в запасе, просто не считаю даже нужным туда лезть. Они даже, по-моему, у меня не разрезанные. И вот эти не разрезанные. То есть, чтобы мне их поменять, мне их надо разрезать. Или же полностью снять стабилизатор и как-то их туда протаскивать. Но, как бы, сами понимаете, насколько это трудоемкая работа. Никусь, пошатай рулем. Вот этот стук. И идет он, друзья мои, вот отсюда. У меня супруга тоже любит, значит, с машинами повозиться. Достаточно, Никусь. И она думает, что это вообще внутренностью пружины. То есть как-то металл играет или что-то еще. Но вот машине 3 года, пружина в порядке, родная. И, ну, я не считаю, что такое может быть. Так что... Так, пойдемте на другую сторону. У нас все вот на одном кадре. Продолжай, Никусь, давай. Шатай рулем. Вот, послушайте. И здесь все в порядке. То есть звук идет с той стороны. Откуда-то отсюда. Но это не опорный подшипник. Ну, очень на него не похоже, тем более я его менял. Шаровая в порядке, рулевой наконечник в порядке, стабилизатор, все хорошо. Не шрус это. Что-то в стойке, друзья мои. Я прям вот не знаю, ну неужели стойку покупать? Я еще подумал, что можно вот так в движении машину посмотреть и, соответственно, ну, более-менее резко нажимать на тормоза. Давай газку немножечко. А, другое колесо крутится. Ах, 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 ах. Тормози. Поехали. Тормози. Тормози. Поехали. Тормози. Может быть, друзья мои, что-то вот с этим салимблоком. Но стук происходит во время трогания, во время наезда на препятствия. Он визуально в порядке. Поехали. Тормози. Но есть вот такие небольшие вибрации. Но к стуку они не приводят. Только когда что-то вот со стойкой. Ну-ка, поехали. И во время этого начинай с рулем вот так вот делать. Видите, этот звук есть. Даже во время, ну, как бы движения. Сейчас, наверное, другое колесо крутится. Ну да, точно. Так что прошу снова помощи, друзья мои. Если это не втулки стабилизатора, с ними все в порядке. Если это не рулевой наконечник, не шрус и, скорее всего, не опорный подшипник, что там может внутри этой стойки стучать? Может ли действительно это быть какие-то проблемы с металлом пружины? Или все-таки лучше поменять амортизатор? Рассчитываю на ваши рекомендации, прямые советы. Буду очень-очень благодарен. С уважением к вам, Александр, Мастерхаус. Глуши, Никусь, спасибо.
Пока вот так. Пока ездим, не мешает это скорости, не мешает курсовой устойчивости, но, конечно, стук сам раздражает. Блин. Будьте здоровы. Ни гвоздя, ни жезла. Пока.